Добро пожаловать на канал! Ребята, я сама не могу в это поверить, но в данный момент я нахожусь в Сан-Франциско. Это просто нереально. Я до сих пор прихожу в себя, потому что, это просто что-то с чем-то. Как вообще так получилось, что из Китая я вернулась в Беларусь, а потом из Беларуси я каким-то образом оказалась в Америке? Об этом я вам расскажу в этом видео, так что слушайте внимательно и не переключайтесь. В общем, под конец моей магистратуры в Китае я начала думать, что же мне делать дальше. Искать работу, учебу или уезжать куда-нибудь. В Беларуси я никогда не хотела оставаться, поэтому даже если бы я туда вернулась, я знала, что я обязательно должна буду куда-нибудь поехать дальше. Многие у меня спрашивают, почему я не осталась в Китае. Я вам отвечу, что Китай офигенная страна, я получила огромнейший опыт в этой стране, я познакомилась с огромным количеством людей, у меня очень много друзей по всему миру, но Китай не место, где я вижу себя, можно сказать, в старости, да, Китай не место, где я вижу себя со своей будущей семьей. В общем, это, я бы сказала, как мой второй родной дом, но жить бы там я не хотела. На самом деле история, которую я вам сейчас расскажу, для некоторых она покажется странной, некоторые в нее не поверят, некоторые подумают, что я какая-то с прибабахом или еще чего-то. В общем, история такова. Летом 2019 года, когда мы с сестрой еще были в Китае, мы с ней пошли на фильм «Аладдин», где роль Джина играет Уилл Смит, как всем известно. Понятно, что саму сказку «Аладдин» я знаю с самого детства, я вообще, в принципе, могу играть по ролям, но в исполнении Уилла Смита я не знаю, что со мной произошло, но в тот момент, когда я сидела в кино в огромном зале и смотрела на него. Я не знаю, в какой момент, я не могу точно сказать, но в какой-то из этих моментов, когда я смотрела этот фильм, смотрела конкретно на Уилла Смита, я подумала, что а почему бы мне не поехать в Америку? Это странно, я знаю, это очень странно звучит, но я просто подумала, вот у меня такая вот, знаете, как промелькнула мысль, то есть это не была какая-то глубокая мысль, еще что-то. Это просто была такая вот легкая мысль, которая промелькнула у меня в голове, и к которой я, кстати, вернулась только спустя несколько месяцев. То есть не то, чтобы там я посмотрела этот фильм, потом что-то стала думать, о боже, Америка, вот, а что, а как, нет, вообще, на самом-то деле. Когда я вернулась в Беларусь, я хотела поехать в Дубай. Я подавала на работу, связанную с китайским языком. Мне даже сделали предложение по работе, но оно не было супер идеальным для меня, наверное, так скажем. И как раз-таки в тот момент эта мысль по поводу поездки в Америку опять ко мне пришла. Видимо, эти чары Джина сработали каким-то образом, да. В общем, я стала думать, как мне это сделать, куда мне подавать документы, как, что. В общем, на самом деле это очень долгий процесс. Это, не скажу, что очень сложный процесс, но это очень долгий процесс. Это нужно искать, мониторить, проверять все школы, какие условия, требования. В общем, на самом деле в каждой школе есть какие-то свои нюансы, я имею в виду в университете, есть какие-то свои нюансы, поэтому нужно сидеть, мониторить, искать, писать имейлы, спрашивать. В общем, это очень длительный процесс, если вы хотите добиться какого-то хорошего результата. И вот когда я подумала о том, что мне нужно ехать в Америку, что нужно подавать документы, сдавать экзамены и так далее, в этот момент началась корона, конечно же. В общем, я стала готовить документы, собрала рекомендации, сдала IELTS, эссе, у меня все было готово. И началась корона. Я поняла, что это будет онлайн обучение, но я бы этого не хотела.
И, кстати, когда я хотела подавать документы, я думала, какую специальность мне выбрать. Я думала, вот у меня есть языки, там английский, китайский, ну, русский, понятное дело, да, но не хватает вот этой специальности какой-то, да. И я стала думать, куда же мне податься. Сразу подумала про бизнес-администрирование. Но в тот момент я также подумала, ну, это будет год или два без китайского языка, то есть нужно будет как-то самой постоянно его подтягивать. Конечно, всегда нужно самой подтягивать, но все равно, когда ты его используешь в работе, когда ты используешь его в учебе, он постоянно у тебя улучшается, да. В общем, в первый год, когда я хотела подавать, я решила этого не делать, потому что началась корона, и все университеты перешли на онлайн обучение. И после первого года я стала сразу мониторить, какие вообще есть программы, связанные с китайским языком. Почему вот я как-то в первом году, да, не обратила внимания, что реально есть такие дисциплины на Master Program, которые можно взять с китайским языком и плюс какая-то специальность. В общем, я искала, и наконец-таки нашла программу, которая называется Asia Pacific Studies, и она будет идти с бизнес-направлением. Я очень надеюсь, что это будет крутая программа, потому что я много не читала, разговаривала с куратором своей программы. В общем, он обещает, что программа будет крутая. Ну, посмотрим, как будет. Я обязательно дам вам фидбэк и обязательно буду по ходу рассказывать, какие дисциплины я изучаю, как, что мы там делаем. В общем, о всем буду рассказывать. Забыла сказать, что я поступила в университет Сан-Франциско, так и называется, University of San Francisco. Теперь расскажу мини-историю, как я подавала документы на визу и что вообще там происходило. Это очень смешная история. В общем, когда я получила подтверждение о том, что я поступила в университет, мне прислали документы, там еще нужно было кучу других документов собирать для того, чтобы подать на визу. И настал тот день. Я морально очень долго готовилась, там, что я буду говорить, что отвечать, там, в общем, все такое. Помните, кстати, если вы идете подавать документы в американское посольство, никаких сумок, вообще ничего нельзя иметь с собой. Потому что это то, что случилось со мной, и мне пришлось бежать в магазин, оставлять вещи в камере хранения. В общем, это был очень суетливый день. Я бы сказала, очень суетливых 2 часа. Вот. В общем, я зашла в посольство, села. Да, кстати, оплачивать только в долларах, потому что это тоже была моя большая ошибка. Я почему-то решила, что нужно оплачивать в белорусских рублях. Ну, в общем, не знаю, это прикол, я человек-прикол, поэтому как-то так. В общем, все сложилось хорошо. Я сидела, ждала собеседования с консулом, и когда пришел мой час, я поняла, что вот это мой момент, когда я должна просто быть звездой. Я пошла, мне задавали вопросы, я отвечала. На самом деле консул был очень к себе располагающий, было очень приятно с ним общаться. Вот. И в какой-то момент, когда я сказала, что я училась в Китае, сидящий рядом человек возле консула выглянул и стал говорить со мной по-китайски. В американском посольстве на китайском языке. И, конечно же, я стала ему отвечать на китайском, мы с ним немного поговорили, посмеялись. В общем, конечно, это была такая проверочка меня, да, знаю ли я китайский язык, потому что, во-первых, я жила в Китае, во-вторых, у меня специальность связана с китайским языком, вот. И сейчас я вам расскажу, как я вообще летела. Значит, самолет у меня был Минск-Москва, отдельный самолет, и дальше это была Москва, Амстердам, Сан-Франциско. И вот я прилетаю. Я пыталась найти жилье до приезда в Сан-Франциско, писала в Facebook, в разные группы, писала просто на сайтах каких-то, искала жилье. В общем, ничего не нашла, и поэтому забронировала отель. Район был очень-очень классный,
но дороговатый, поэтому мне пришлось переехать в другое место. Вот. Поэтому мне пришлось сейчас переехать в другое место, пока я ищу жилье себе сейчас. Про жилье, про это все, как я искала и так далее, я расскажу тоже в следующих видео, потому что это, конечно, трэш, историй у меня много, уже за 4 дня пребывания здесь, ну ладно, 5, это мой 5-й день, вот, в общем, на самом деле жизнь кипит. А сейчас я, в общем, с того отеля, который находился в центре города, который такой дороговатый, я переехала в мотель. Я сейчас живу в настоящем американском отеле на 1, 2 или 3 дня, еще точно не знаю. Вот, сейчас я вам покажу. Это реально что-то прикольное, экспириенс классный. В общем, сейчас я вам такой мини-экскурс сделаю по тому месту, где я сейчас нахожусь, и вы увидите. В общем, вот мой домик на ближайшие 2-3 дня. Вот такой вот. Считаю вообще. В общем, ребятки, это все, что я вам хотела сегодня рассказать и показать. Буду миксовать видео китайские обучающие и жизнь мою в Сан-Франциско, как что здесь происходит и так далее. Вот, так что увидимся с вами в следующих видео. Хорошего вам дня, пока-пока!